образованный, грамотный, и тебе я спокойно могу задать вопрос, как ты считаешь, какая реформа в истории России была самой важной? В истории государства российского. государства вот российского, что это было? Да? Вот как ты считаешь, какая отправная веха была, которая что-то изменила в ходе истории, в ходе человеческих отношений, что ли? Ой, не знаю я. Я не знаю. Реформа такая вещь, как бы. Слово реформа немножко так попахивает всегда политикой. Вот, а я политику страшно не люблю. Вот, поэтому, наверное, тоже не буду сейчас так напрягаться, копошиться. Не, напрягаться и копошиться не надо. Если есть нечто на поверхности, это я все к чему такую подводку делаю? К тому, что человек творческий, он живет все-таки глубоко внутри себя. Да? Это не тот человек, который ходит на баррикады. Ну, мне так кажется. По крайней мере, я это вижу. У многих людей телевизора даже дома сейчас нет. Они себя вот отсекают от политических каких-то процессов. Не потому, что они не радеют за жизнь своей страны, но, как сказал один наш общий знакомый Юрий Иванович Бавыкин, у каждого есть свой окоп. И каждый в своем окопе должен выполнять свою миссию. Вот тогда у нас все будет хорошо. То есть поставить тебя забор красить. Покрась этот забор хорошо. Не укради пол-ведра краски. Сделай свое дело на 100%. И тогда все будет отлично. Такой реформы не было, но я бы ее вот обязательно объявила и сделала бы так. Я вот буквально сегодня красил на даче дверь в сарае в оранжевый, ярко-оранжевый цвет. Это вот очень такой позитивный цвет. Сарайчик, да, но вот такой оранжевый. Причем мы вспоминали, сколько же этой краски лет, то есть она где-то с конца 90-х. Какое качество! Да. А? С конца 90-х. Привезенная из Воронежской области, и вдруг эта ржавая баночка вот, вспыхнула таким ярким фейерверком. Да, новыми цветами. Умели делать. Да. Да. Вот Советский я просто Союз. смотрю, ты человек позитивный, поэтому и цвета у тебя позитивные, и песни ты выбираешь позитивные. Вот что-нибудь такое, на радость, светлое. Позитивное? Спой что-то светлое. Про любовь. Ой, про любовь. Про любовь. Грустно начал. Да нет, такая про любовь всегда грустно. Это просто, ты знаешь, я не знаю. Про любовь это радостно. Эту историю в Тамбове это про меня знают все, когда один мой друг, мы сидели у него в мастерской, вот он, нет его уже тоже в живых, он скульптор был, и мы сидели у него, там художники ребята были, и я пою, сидим, они слушают, все такая хорошая аудитория, умеющая слушать. И вот он мне говорит: слушай, ты вот все время такие у тебя песни вот грустные как-то. Наша жизнь не так полна грусти. Ты можешь написать вот что-нибудь такое, ну, позитивное такое, вот хорошее такое. Жизнеутверждающее. Да, жизнеутверждающее там. Вот. Я говорю, ну, хорошо, говорю, напиши веселую песню. Проходит время, я написал веселую песню, прихожу к нему, я говорю, вот ты просил, слушай, веселая песня. И когда спел ему эту песню, говорю, ну как? Он говорит, ничего себе, веселенькая, в конце 3 трупа. Но я действительно писал шуточную песню, и мне казалось, что она вот шуточная, там про блоху и, значит, про клопика, но вот конец там все равно вот трагический. Поэтому я всегда говорю, что вот, это вот как ты сказала, вот надо в своем окопе сидеть, понимаешь? Вот надо писать то, что пишется, а вот, иначе получится вот так вот в конце. Вот что получается у тонких лириков. Да. Ветер гладит твои волосы, ты сильней ко мне прижмись. Задрожали нотки в голосе,
Успокойся, мой малыш, я, обнявшись еще крепче, растворюсь и утону. Невозможное возможно, если я в твоем плену. Я давно в твоем плену. Так волнующе и сладко в заточении твоем быть. Жизнь идти не может гладко, без штормов нельзя проплыть. Лунный свет ко мне скатился с обнаженных твоих плеч. Я сегодня спать не стану, твой покой хочу стеречь, твой покой всегда стеречь. Ради сладостной минуты знаю, точно стоит жить. Про любовь и про разлуку не устану говорить. Без остатка ты возьми меня, жизнь одна и ты одна. Но, конечно, ты дороже, это точно знаю я, знал всегда и знаю я. Я ждала 3 трупов. Нет, такая вот... А про 3 трупа? Нет, ну уж раз проанонсировал, надо спеть. Нет, ну ты знаешь, как-то вот есть, мне вот там жена говорит, почему ты вот эту песню не поешь в концертах, почему ты на выступлениях вот эти песни не поешь. Какие-то вот, я не знаю, даже есть свои законы и причины, по которым вот как смотришь, а правда, действительно хорошая песня. Нет, да и возьмешь там и слова подучишь, вспомнишь, да и споешь ее где-то на концерте, но все равно она как-то вот мимо основного репертуара вот идет. Где-то она там. И только опять же люди, которые знают, там, у которых есть там мои диски, они говорят, ну вот спой эту песню или эту песню. И то не всегда начинаешь вспоминать, нет, не вспомню. И я сейчас просто вот песенку проклопаю, а я боюсь, что я там что-нибудь на следующий раз. перепутаю. Готовься к следующему разу. Хорошо. Вот мы здесь все встретились, наверное, уже многие заметили, что мы не возле своего камина, мы возле камина в чудесном доме Сергея Кучакова, это село Лысые горы, Тамбовская область. Здесь проходит фестиваль одноименный, Да. И мы на нем будем выступать все завтра. Вот, но я рассказываю, почему мы не у своего камина, что у нас за переносной камин такой. Здесь тоже неплохо так вот. Да, и вот я хочу, собственно, поговорить о фестивалях. По каким критериям и параметрам ты выбираешь фестивали, на которые тебе хочется приезжать? Ведь фестивалей проходит безумное количество, их очень много, везде. На все съездить невозможно, просто не хватит ни сил, ни времени. Но какие-то вот ты посещаешь. Почему? Ну, я сейчас, к сожалению, очень мало посещаю фестивалей. Но когда вот я активно так двигался по фестивалям, приезжал на эти фестивали, я, безусловно, выбирал те фестивали, где есть возможность выступить, потому что ну, не везде же есть возможность даже выступить. То есть ты приезжаешь, там какой-то конкурс там и так далее. То есть я предпочитал даже, говорю, да не надо, я не буду ни в конкурсе, вот можно просто там выйти и спеть там одну или там 2 песни, там, допустим, да. Вот. Мне нравился Воронежский фестиваль, мне нравился «Парус надежды». Вот. Но много лет уже там я давно не был. Вот. Был симпатичный фестиваль, этот теплоходик на палубе, там мы вечером на верхней
сценическая площадка, прожектора, зрители все на берегу, на речке, он причален к берегу. Вот, и собирались барды тоже из всех городов и весей. Значит, лет 10 после Грушинского фестиваля, то есть Грушинский, он такой большой, и ты там растворяешься. Вот это меня в Грушинском фестивале не устраивало. Хотя я там, я не помню, я, по-моему, был и лауреатом, как сидел. Тебе нужен лауреатство? Я говорю, ну, может, не нужно, а то мы, может, кому-то там другому дадим. Вот как-то такая какая-то. А прийти на какую-то площадку, там приходится кого-то уговаривать, кого-то просить, что-то как-то там все забито. Ну, не знаю, сейчас уже много времени прошло, может быть, как-то все это и по-другому. Вот. А вот такие фестивали, там рядом, которые там города и Липецк, и Воронеж, вот, там можно и приехать выступить, есть возможность, и послушать, смотришь, кого-то интересного для себя нашел, тоже какого-то исполнителя, какого-то автора, подружился, пообщался, послушал, с интересом там поимел у себя в коллекции его диск, вот, включаешь, слушаешь. Поэтому вот основное это вот опять же фестиваль, где сейчас, наверное, уже вот не хочется как-то в холостую где-то что-то. Вот в Курск я приезжал, вроде бы тоже фестиваль, но что-то как-то у меня там тоже не совсем он мне понравился, скажем так, вот соловьиная трель. Но опять прошло много времени, я не знаю, как сейчас. Вот. Но там все-таки хотелось, чтобы авторская песня, чтобы там были люди, которым нравится авторская песня. Которые в теме, да, которые это любят. На Грушинском я знаю просто людей, которые приезжают на Грушинский фестиваль, они не ходят вообще на концерты. Они приезжают, сидят, общаются, встречаются с кем-то из других городов, но на концерты они не ходят, не слушают ни на какие площадки, вообще не ходят. Вот. Есть и такое, поэтому вот лучше вот под Лысой горой завтра пообщаемся, увидим тех, кого уже знаешь давно, любишь, с интересом послушаешь, кто-то и новенький обязательно появляется, один там два человечка. Вот такие фестивали мне нравятся. Вот я ездил на фестиваль, значит, Славянский юг был такой фестиваль, туда я попал в Краснодарский край, это православный фестиваль, вот, и мне тоже там нравилось, я даже был как бы там, ну и в оргкомитете, и принимал гостей, приезжали разные люди, но основные слушатели это подростки, кстати говоря. И вот песня у меня есть, «Донская новелла» называется. Я уж не знаю почему, она написана и касается грустных страниц нашей истории гражданской войны на Дону. Но почему дети выбрали эту песню, непонятно. Вот. Но я приезжал, помню, на второй год приезжаю, и они эту песню просят, вот эту песню, «Донскую новеллу». «Донская новелла» почему-то вот на душу легла. Да. Вот можно сейчас исполнить ее. Густо колосилась рожь, яблоки поспели, но с водой донскою горе пронеслось. На казачьем хуторе праздники престольные, а война гражданская, как и незваный гость. Твердый взгляд да ясный, красные лампасы, ноги крепко давят стремена. Старший брат за белых, младший брат за красных, а Россия матушка одна. Старший брат за белых, младший брат за красных, а Россия матушка одна. Утирает слезы мать, что же вы творите? Пожалейте хоть отца,
скоро он умрет. Как же дальше будем жить? Вон вокруг смотрите, стыдно поднимать глаза, скажет, что народ. Твердый взгляд да ясный, красные лампасы, ноги крепко давят стремена. Старший брат за белых, младший брат за красных, а Россия матушка одна. Старший брат за белых, младший брат за красных, а Россия матушка одна. И нальет казак вина, помолившись, выпьет, чтоб судьбину горькую как-то разуметь. И нахмурив брови он долго думать будет, и потушит лампу, Бог меня простит. Твердый взгляд да ясный, красные лампасы, ноги крепко давят стремена. Старший брат за белых, младший брат за красных, а Россия матушка одна. На-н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 а. Ай, на-на-на-на-на-на-на. По надонам Солончак, меловые горы, но галопом мчит колода, конь по слободе. Шашка старая к ремню, и наган заряженный, воет волк над хутором. Стало быть, к беде. Эх, твердый взгляд да ясный, красные лампасы, ноги крепко давят стремена. Старший брат за белых, младший брат за красных, а Россия матушка одна. Старший брат за белых, младший брат за красных, а Россия матушка одна. А Россия матушка, а Россия матушка, а Россия матушка одна. Спасибо за интересный разговор, за прекрасные песни. Надеюсь, будешь писать еще и много. И через год здесь, встретившись, мы снимем еще одну передачу. Спасибо. Спасибо за общение, за передачу.